В общем, дали мне вот такую люстру починить. Проблема была в чем? Половина галогенок не горела. Те, что горели, они трещали. Треск был слышен ухом. Разобрал я ее. Вот такую вот небольшую люстрочку починил. Ну, как обычно, все китайское, все сделано на соплях. Кое-что перепаивал, кое-что переделал. Но результат вот. Включается, все горит. Вот такая красота.